Возвращение наступило, а в воздухе уже витает новогоднее настроение в предвкушении главного праздника года и волшебства «Дети и взрослые». Для тех и других большую сказочную программу подготовили два пензенских центра культуры – филармония и киноконцертный зал. О самых ярких моментах торжества расскажем прямо сейчас. Чудеса начнутся в большом зале филармонии. Здесь оживет щелкунчик, в преддверии грядущего юбилея Петра Чайковского о заколдованном принце расскажет губернаторская симфоническая капелла. С оркестром и другие музыкальные сказки для детей с 25 по 30 декабря и со 2 по 6 января нового года. Мастерка во все виновата. Да? О, вот она меня разукрасила. Угу. Ты, ты знаешь что, мамаша? Вот она весь в исполнении группы «Калейдоскоп» две сказки «Морозка» и «Невероятные приключения верных друзей» по сюжету бременских музыкантов «Братьев Грим. Мы взяли основу самой сказки, когда выгоняют животных, когда трубадур их подбирает по дороге. А вот. Но там очень шикарная музыка, Гладкова, я считаю, поэтому мы сохранили те музыкальные номера, которые мы сами в детстве пели и знали эти песни наизусть. Это будет сказка «Трансформер». 13 персонажей сыграют 7 артистов. Мария Гришко в роли трубодурочки и принцессы. Для последней костюм уже готов. Ощущаю себя действительно принцессой, когда при дворе. Все ходили в таких нарядах. Правда, здесь намного все легче, удобней для работы артистов. Трубадур у нас тоже вот такой яркий. Будет он у нас и в джинсах, рубашка. Вот здесь часть уже от костюма разбойницы. Постараемся сделать красочную, чтобы это все было ну, интересно нашим зрителям маленьким. Уникальную новогоднюю программу готовят в органном зале. Впервые елка зажжется не от привычных слов, а от звуков самого величественного инструмента в мире. А будет непростое представление. Нас в гости пригласил Арган. Хоровод с волшебным органом поведет ансамбль этнической музыки Миряне, чтобы порадовать детей. Артисты переоденутся в Деда Мороза и забавных зверушек. Ну, у нас будет э, в новогоднем представлении два немного разных зайца. Будет э, заяц добрый, другой будет более такой, может быть, он такой более шаловливый, более хулиганистый. Самое главное – улыбаться, прыгать, скакать, и поэтому это для ребенка будет близко. Площадка прекрасная. Вы посмотрите, все уже заранее инем покрыто. Вот если посмотреть на пол, уже все инием, все готово к празднику. Здесь можно скользить, здесь можно радоваться. Здесь много воздуха, много света. На детские новогодние сказки цена билета 300 рублей. 100 рублей на все мероприятия в рамках акции от полудня до полуночи. 6 декабря большой творческий марафон охватит все площадки Пенза-концерта с 12 часов дня и до 12 ночи. В органном зале концерты с участием лауреата международных конкурсов Александра Новоселова, в Большом филармоническом выступлении губернаторской симфонической капеллы, в киноконцертном – отдельная программа. В киноконцертном зале пенза Будут проходить выступления квартета губерния, будет вечерняя музыкальная дискотека и будут проведены игры с участием Деда Мороза и Снегурочки. Вместе с тем в киноконцертном зале Пенза будет показан фильм о достижениях Пензенской области в различных сферах. Впервые в фае киноконцертного зала Пенза новогодняя дискотека для взрослых 27, 28 и 29 декабря вход для всех желающих 300 рублей. Это мелодии 70-х, 80-х, 90-х и 2000-х годов как говорится, под живую музыку эстрадно-джазового коллектива Юрия Белоногова, джаз-круиз, это танцевальные пары, и люди разных поколений среднего возраста, более чем среднего возраста, и молодежи, это, я думаю, будет интересно, будут вспоминать и будут в, уже в 21 веке ну, попадать в атмосферу новогодних вот, карнавальной ночи. Пять минут, пять минут. Ой, часов Когда вот мы здесь сели, репетировать, у меня ассоциация с фильмом Чародей. Если помните, во Дворце культуры была елка Семен Фрада Абдулов. Вот мне кажется, это очень будет похоже с фильмом Чародей, когда они в конце около этой новогодней елки танцуют. Мы, друзья, сейчас вступаем в Новый год. Хороший год. И успехами, встречая этот год. Мы всем желаем, чтобы это был красивый, год веселый, год счастливый и, конечно, мирный год.